აი რუსულ ქართულ ურთიერთობებზე როდესაც საუბრობ ჩვენ, აი ჩემთვის გამაღიზიანებელია ის, რომ დღეს რაღაცა ლოზუნგი არის იმ წინასწარმეტყველო შეხვედრებზე ხელისუფლებას როდესაც ატარებს, ჩვენ ღირსებით ევროპისკენ. ბიჭო, აი გამაღიზიანებელია, რა ღირსებაზეა თავზე გვამხობს ყველა ეს ევროპის ლიდერები ჩვენ. რა ღირს გვეუნებიან, მონები იყავითო და შოლცმა გააკეთა განცხადება იმის შესახებ, რომ თუ ესე იგი აი იმ კანონსო მიიღებთო და თუ იმ რაღაცა გარყვნილების საწინააღმდეგო კანონის მიღებითო რაღაცა დაიწყებთ მოქმედებებსო დაშორდებით ევროპასთან. რა თქვინა ჩვენ ესეთი ევროპა? და მე კიდე რაღაცით ხო უნდა განსხვავდებოდეს ჩვენი იდეოლოგია ნაცების იდეოლოგია. ისინიც ევროპისკენ იძახიან ჩვენს და ბოლოს რო ის ევროპას გვეტყვის რომ არ გვინდებხარო რომ აუ უნდა უთხრათ ამომრჩევლებს ვერ გავიგე თუ ევროპისკენ მივდივარ და ევროპა გეუნება არ მინდებხარო რაღაცა ხო აი ალოგიკურობასთან აქვს საქმე და რაღაცა შეცვალეთ ეს ლოზუნგები რა მაგ ჩემთვის არის პირადად გამაღიზიანებელი ეს რომ ღირსებით ევროპისაკენ ღირსეული ქვეყანა ევროპაში ვერ იქნება. ევროპაში თუ ხარ უნდა იყო ჩმორი, უნდა იყო ამერიკის მონა. აგერ იმან ორბანმა გააკეთა განცხადება საწინააღმდეგო ევროკავშირის და ევროკავშირიდან გაქრობითა და სანქციები დაემუქრნენ მას. აი ეს არის მონობის კავშირი და ჯერ არავინ არ მიგვიღებს, ჯერ ამ ევროკავშირში მოდი აქედან დავიწყოთ საუბარი. და რუსულ-ქართულ ურთიერთობებზე რო არის საუბარი. აი არ ვიცი, ყველაფერს აკეთებს რუსეთი ქართველების გულის მოსაგებად. ეხლა ხანს თქვენ იცით რომ მე კისლაუცში ვიყავი, იქ სადაც დიდათ ზარზე იმით აღინიშნა თბილისობა და ეხლაც აგერ იგივე ამ ქალაქში აღინიშნა სპორტის დამსახურებული მწვრთნელის კულტურის მოღვაწის ბატონი შალვა გავაშელის სახელობის ტურნირი კრიმში, რომელშიც ჩართული იყო მთელი ესე იგი ჩრდილო კავკასიიდან და რუსეთიდან წარმომადგენლები. ეს იყო პრესტიჟული ტურნირი და ამ ყველაფრის სულის ჩამდგმელი რა თქმა უნდა არის ქართული დიასპორა, ივერიას ხელმძღვანელი ბატონი პეტრე ლობჟანიძე, რომლის ძალისხმევითაც ხორციელდება ეს ყველაფერი. ჩვენ ბატონ პეტრესთან გვექნება ჩართვა დღეს, მანამდე კი აი ამ სიუჟეტ შემოგთავაზებთ გამართულ ტურნირთან დაკავშირებით. В этом зале сегодня особый настрой. Все потому, что Кисловодск принимает у себя почти 200 борцов, приехавших на первый курортный турнир, чемпионат и первенство Ставропольского края по борьбе, посвященные памяти почетного гражданина Кисловодска, заслуженного тренера и работника культуры России Шалвы Александровича Гавашели. Имя, вошедшее в историю города. Стараниями Шалвы Александровича началось строительство спортивного олимпийского комплекса на Малом Седле. Он вырастил плеяду мастеров спорта и мастеров международного класса. Поэтому участие сегодняшних спортсменов в турнире памяти для них особая честь. Но это еще и честь для родных Шалвы Гавашели. Он был настолько уважаемый, авторитетный человек в Кисловодске, что, конечно, нам приятно, что его помнят, что в его честь проводятся турниры. Это очень важно для нас. Он был не только тренер хороший, он был воспитатель. Он им прививал чувство долга, чувство команды. Понимаете, и все поэтому, кто его помнит, они все его уважают и все его любят. На церемонии торжественного открытия турнира по древнему олимпийскому виду единоборств «Панкратион» прибыли представители Министерства Ставрополья, Федерального агентства по делам национальности, ВСКФО, Училища Олимпийского резерва Минспорта России, администрации и депутатского корпуса Кисловодска, национальных общин города. Мы видим, насколько активно и правильно молодежь воспринимает не просто спорт как что-то физическое, но в первую очередь такое умственное. Это любой спортсмен, особенно добившийся больших результатов в спорте, он в первую очередь работает всегда головой. И мы это видим, что у нас ребята не просто спортсмены с хорошим делом, но и в то же время с очень хорошими знаниями. Идея проведения турнира была поддержана президентом Ставропольской региональной спортивной общественной организации Федерации Панкратиона и ее вице-президентом, которые в честь первого такого мероприятия приготовили памятные знаки гостям и призы участникам. Память таких достойных людей, которые за собой оставили такой след, яркий след во благо детей, во благо города. Конечно, мы отнеслись с радостью и для нас была это большая честь организовать такое мероприятие. Инициатива была семьи Шалвы Александровича Гавашели, Нана Шаловна, Шалва Александрович, внук. Но непосредственно Нана Шаловна говорит, мы хотим сделать красивый турнир, и чтобы он выглядел
изящно, и чтобы он собрал все народы. И, как вы видели, сегодня присутствовали все национальные общины города Кисловодска, руководство города Кисловодска, поддержка непосредственно администрации города. 180 борцов одного из первых олимпийских видов спорта сражались с соперниками из Дагестана, Ингушетии, Кабардино-Балкарии, Карачаево-Черкесии и Ставропольского края. Каждый поединок – шанс сейчас или в ближайшем будущем взойти на ступеньку пьедестала. Алиан, ну, престижный турнир, батуни, Шалва Гавашелис, Калишулиц, Кситкит Гамов, Видада, Салиан Каргия, Родисат, Сайсет, Итапа Себари, Чуэни Картолебис, Икта, Амазе, Ориаз Риарар Себобстром, Эсарис, Чуэни Диаспорис, Хемзуанелис, Батуни Петре Лобжан, Диздам Сахуреба, да, Масакмау Диди Авторитет, Якс, Схватешорис, Ставрополис, Хареши, Ставрополь, ткен, эхла, хелцамо сакрави саргевнот региони, есари пегели русетис, да сакмаут ганвитаребули, схватешори Ставрополидан, харидан дайцко тависи карьерули сула Михаил Горбачовма, исихо Ставрополис хареши хемзванели, сабчота кавшири строс, да, амитом залиан беври адамиани, соре Ставрополидан ицкебда тавис гаркуэвул иерархияс, да, мы потом Петреса сорет, а мы сусруя пехачуем мастангуек тебе саубари да, мы отхетало бистаром отгенелия, потом и Петре да, а мы то мастан русулат гуек тебе саубари. Здравствуйте, Петр. Николас Гамарджобат. Приветствую всех. Я брат. В первую очередь благодарю за то, что ты делаешь то грузинское дело, потому что вот ты пили соба, мы показывали, как помпезно все это состоялось в Кисловодске, все обрадовались, потому что вот такого значения, такого праздника, кроме Тбилиси, я не видел нигде. Это было супер. И сейчас вот этот турнир еще состоялся. Я говорил, что из Ставрополя многие деятели начали карьеру. И, наверное, ты в том числе. Ты начинаешь из Ставрополя и пойдешь очень вверх, наверное, в Госдуме или еще какой пост, потому что ты делаешь не только там грузинское дело, ты делаешь российское дело, потому что укрепляешь дружбу двух стран, России и Грузии. Вот что ты можешь сказать о турнире, который состоялся в Кисловодске, там участвовали очень многие представители, и очень фактически это был очень титулованный и хорошо организованный турнир, и благодаря тебе это все состоялось, и я говорю, что то, что ты делаешь, это настоящее грузинское дело. Благодарю тебя, и благодарят грузины, потому что ты настоящий грузин. Что ты вот скажешь о турнире, о этом вот, и фестивале, который состоялся еще, и какого мнения руководства Ставрополя на этот турнир? Николай, спасибо за теплые слова, пожелания. Я всем желаю счастья, благополучия, мира, добра. И, соответственно, мой лозунг всегда: когда мы едины, мы не победим. Что касается турнира, ну, один в поле не воин. Поэтому мы сделали такой турнир благодаря, ну, во-первых, Господу Богу, потому что Бог помогает во всем. Что касается турнира, хочу сказать, что благодаря той памяти Гавашели Шалвы Александровича, который непосредственно был первый открыватель спортивного направления в городе-курорте Кисловодске, даже могу шире сказать, это был первый руководитель на Кавминводах, Кавказские минеральные воды, который возглавлял более 35 лет спорткомитет. Он первый основатель спорткомитета в нашем городе-курорте Кисловодске. Тот, кто создал и дал шаг строительству олимпийского комплекса на Малом Седле, где тренируются и подготавливаются к Олимпиаде олимпийские чемпионы. Здесь состоялся этот турнир, да, как я знаю? Турнир состоялся в Кисловодске.
Память его мы носим все чтим, уважаем нашего дорогого Гавашели Шалву Александровича. Семья Шалву Александровича пошла к нам навстречу и поддержала, и была тем локомотивом, Нана Шаловна, Шалва Александрович, внук, чтобы создать и сделать такую атмосферу. Но это впервые такой был турнир, потому что Федерация спортивной борьбы Ставропольского края, Балатханов Даниил, вице-президент, чеченская община, председатель Малик Ибрагимов. И мы все вместе сообща сделали грандиозный турнир. Присутствовало 14 команд, более 180 человек, участников из разных регионов. Он был межрегиональный турнир. Чеченская республика, Ингушетия, Кабардино-Балкария, Карачаево-Черкесия, Дагестан, Ставропольский край, все города. И призовой фонд, призы за первое место, за второе место, за третье место, кубки, грамоты. Ну, турнир прошел на высочайшем. Я думаю, что на следующий лет уже и Грузия будет участвовать в этом турнире. А вы знаете, что самое интересное, после турнира подошли некоторые наши друзья и сказали: Петр Владимирович, а почему не сделать турнир, чтобы были спортсмены из Грузии? На что я ответил: на все воля Божья, значит, этому быть. И все в один голос сказали: мы хотим видеть грузинских спортсменов на наших территориях, чтобы они показали и показали себя. И это очень приятно. И увидел, как отзывались руководство вот Ставрополя, и говорили, что надо пример ставить общество Грузии, диаспора Грузии, вот как они все делают, как отмечают праздники, надо и всем так отмечать. И очень хвалили тебя, и это благодарность, потому что вот что ты делаешь, это замечено уже в Ставрополе. И как я узнал от этого сюжета, руководство тоже было там, присутствовало на этом турнире, и очень было довольно вот проведением этого турнира. На турнире присутствовали все национальные общины города Кисловодска, администрация города Кисловодска, дума города Кисловодска, министерство по делам национальности и казачества, по национальной политике казачества, федеральное агентство по делам национальности, вице-президенты федерации. У нас были все конфессии, поэтому на этот турнир, как никогда, ну, мы сами удивились, и приехали все. Ребята, мастера спорта, заслуженные мастера спорта, представители из разных регионов диаспор. Но турнир был на высочайшем уровне. Спасибо администрации города Кисловодска за поддержку, думе города, Федеральное агентство по делам национальности, Министерство по делам по национальной политике и казачеству, всем национальным общинам, потому что мы как вот один кулак, мы должны быть вместе, и поэтому мы делаем и объединяем всех, чтобы спорт, во-первых, культура, спорт объединяет всех, там нации нету. Ну, я думаю, что с Божьей помощью мы смогли это сделать. И как нам говорит всегда наш президент грузинской диаспоры Давид Важаевич Сесладзе: дальше больше. Приветственные слова также сказал Давид Важаевич Сесладзе, поприветствовал всех участников турнира. Я передал его слова приветственные. Всем было приятно за эту поддержку, за это внимание. И я благодарен Господу Богу за то, что мы делаем, я считаю, что правильные вещи. И да, это им укрепляется российско-грузинские отношения, и вот идет хорошие там новости из центра, из Москвы. Вот и сейчас, когда
такие праздники, такие вот мероприятия проводятся, это все утверждает то, что они любят Грузию. Я это сам увидел, услышал. И вот когда у нас был сюжет из Кисловодска, многие уже соскучились, была какая-то ностальгия тем местам, Кисловодске, Железноводске, Сундуки, и уже мне говорят, что вот как можно попасть там, там как можно отдыхать, и, наверное, вот этим действием, что ты делаешь, это дело грузинское, вот у тебя там флаг на маечке, и ты патриот Грузии, не только по словам, я делами, потому что дело делаешь. Многие говорят, что я люблю Грузию, обожаю Грузию, но ничего не делает, на грузинское дело не делают. А ты делаешь, вот Тбилисоба, там, это фестивали, турниры, ты в очень хорошем отношении, я знаю, руководством Ставрополя, и уважают тебя, это обрадует нации, потому включаем в эфир всегда новости из Кисловодска, и это гордость для меня, что грузин, который руководит обществом там Иверия, так принят почете в Ставрополе. Спасибо, Николас, еще раз за теплые слова, но я же повторюсь, что да, мы патриоты по крови. Я как говорил и буду говорить. Моя родина Россия, а отчизна Грузия. Поэтому мои дети грузины, которые живут в Кисловодске, я же говорю, уже пятое поколение. Мои дети. Я четвертое поколение. Мы не имеем права не называть себя грузином. А что такое грузин? Грузин — это тот человек, который любит других, уважает других, прислушивается к другим, делает соответствующие выводы, укрепляет, сближает, мерит и живет в любви, потому что с нами Бог. А когда с нами Бог, зачем нам делать неприятные моменты, конфликты и все остальное? Если ты с Богом, если ты с любовью все делаешь, и все получается. И всегда все рядом, и всегда поддержат, и всегда будут вместе. Большое спасибо, желаю успеха. И всегда, когда какие-то там будут у вас мероприятия и какие-то действия, которые укрепляют наш союз России и Грузии, мы всегда будем в эфире, и будешь ты разговаривать с нами. И если есть возможность, ты приезжай, и в эфире будем говорить уже не только там в Кисловодске, а у нас в горе. Желаем успеха. Желаем успеха. Спасибо. Желаем успеха. Эсико Петре Лобжанидзе, Кисловодский, Картули Диаспорис, Иверия. Схемзванель, да, и цитрари, мерато, рамихария, и цит, холазем, это атеха марто. Кисловодск-се, кера, чуэнс, хвела регион, зэгава, кетеп, акценте. Садац картули сакме кетеп, аха сиамак, ая картули дроша садац приялеп. Садац картуэлэ бис мимарт эсэти пативицем, а мэр родесац вихави, Кисловодск-се, ай мартлац, эс Кисловодск-се мэри, Ставрополис хэмзуганэлова, лапараков, дару, мибадзэт картуэлэп. Мибадзэт картуэлэп, рогур акетебэ нам колапэш. Да, мартлац, ай мтэли, аруиц, эсэти тбилисобис, агнишно, тбилисис мэре, мэ арсад арминахия. Да, айэм кацис дамсакуреба, эсари патриоты каци, Петре Лобжанидзе, да, чуэн асэ гуши, хвэлла чави хутэпт, хвэлла картуэс, Петрес кэра, схвэпсат чави хутэпт гуши, игве мадлобас минда утра, батон Давид Цецхладзес, иг бэрсакетэпс, да, шэкуанилик, да, сапчоши, ромели цари, ай, националури, диаспореби, сапчо, президентан арсэбуле, зандиди, набиджия, да, хвэлластвис, чуэн этери датвабули гуак, да, чуэн мен трабахис минд, трабахис гарэше минда вткуа. Самцухарот, телекомпания сезони, тависи масштаби да тависи моцемулобит, ერთადერთი ტელევიზია საქართველოში, რომელიც 95% ლამის ეთერი დათმობილი აქვს რუსულ ქართულ ურთიერთობას. ჩვენს გარდა ამ საქმეს ვერავინ ვერ აკეთებს. მე პატივს ავცემ ყველა ტელევიზიას, რა თქმა უნდა, მე ჩვენ მეგობრები ყავს, მაგალითად მე პატივს ავცემ ტელეკომპანია სოლიდარობას, პატივს ავცემ სოლიდარობა მშვიდობის პარტიის ხელმძღვანელობას, ბატონ მიხეილ ჭრენს, იქ ყოფილ ადამიანებს, ისინი ბევრს აკეთებენ, მაგრამ
არავის არ ეწყინოს, მათ არც არ ეწყინოს, მაგრამ ჩვენ ვართ პიონერები ამ საქმეში, იმიტომ რომ ჩვენ რეპორტაჟები რუსეთიდან, აქ ეთერი დათმობილი გვაქვს და ამას ვაკეთებთ მართლა შიშველი ხელებით და ვაკეთებთ ენთუზიაზმით, იმიტომ რომ ვიცით, რომ საქართველოს გადარჩენის შანსი და საქართველოს ტერიტორიული მთლიანობის გასაღები არის მოსკოვში და არა ვაშინგტონში და ბრიუსელში.